Этого учебного года в том, что мы в этом году позволили себе уже организовать вот такое мероприятие 1 сентября. В прошлом году, первый раз за все 75 лет существования нашего учебного заведения, то есть это старого корпуса, 32 года уже как новый корпус у нас. В прошлом году не было у нас 1 сентября. В этом году, благодаря высшим силам, мы имеем такую возможность подарить детям своим большой праздник. У нас есть многоуважаемые гости сегодня, их очень много. Благодаря усилиям руководства и города и района, и э, губернатора нашей области и э, самого генерала Вячеслава Васильевича Брускина. То есть мы очень ему благодарны за то, что школа защищена. Э, мы почувствовали, что дети нужны государству, мы почувствовали, что всем не безразлична судьба наших деток. На данный момент в школе обучается 155 человек. Да, нас было больше, нас было больше 350. Но так сложились обстоятельства, что многие не могут оставаться в своих домах, и им приходится учиться в других школах. Но все ждут с нетерпением возвращения. Сегодня у нас 155 детей, из них у нас 35-36 первоклассников. Я очень рада всех видеть моих своих детей, своих коллег, живыми, здоровыми. Переживаете. Очень волнуюсь, очень, потому что такое мероприятие, я вообще ежегодно волнуюсь, а сегодня особенно, потому что день такой и грустный, и веселый, вроде бы как. Но хотелось бы, чтобы вот эта тишина, которая длится уже три дня, продлилась уже навсегда. Потому что нашим детям нужен только мир, только мирное, голубое, светлое, доброе небо. Вы какие-то особые условия там, создаете здесь? Ну, то есть там подвал, бомбоубежище? У нас подготовлен подвал, все организовано. Спасибо нашим э, правоохранительным органам, которые постоянно нам э, направляют, помогают. Вот сейчас мы организовываем мешки с песком, чтобы оградить как можно больше детей обезопасить. А, да что самое тяжелое сейчас? Вы знаете, самое тяжелое ⁇ оградить детей от э, вот, самого страшного. Мы потеряли в этом году одного ребенка. Криштопа Константин, 9 лет мальчику. Это была для нас очень тяжелая потеря. У нас погиб учитель физической культуры, э, Кравченко Николай Тимофеевич. То есть а мы ощутили на себе... А эту боль, эту потерю, как никто другой. Поэтому самое главное, чтобы все были живы, здоровы и светило нам яркое солнце. Никогда никогда войны, чтобы она закончилась. Денис. Чтобы мы жили жило, не, не убивали маленьких. И хочется пожелать детям. Хочется пожелать детям всего самого хорошего. Мирного неба под головой. Чтобы они в школу ходили с улыбкой на устах, нигде не прятались в подвалах от выстрелов. Мы надеемся, что год наш будет хорошим, плодотворным. Дети не только получат знания в школе, но и научатся дружить, помогать друг другу, любить друг друга, любить свою страну. И с все говорить, что они первоклассники, которые живут в Украине.